Вот сейчас на российском рынке достаточно много сетевых компаний. Очень много. Да. И как выбрать? Почему для тебя Oriflame? Что для тебя Oriflame? И, может быть, какая-то новая компания, которая более перспективная, как они говорят. Да, ну, наверное, так же, как и тебе, мне тоже часто предлагают какие-то новые компании. Меня это всегда, меня никогда это не раздражало, кстати говоря. Меня это удивляет до сих пор, немножко веселит. И мне даже стало нравиться в последнее время разговаривать. Я не сразу человеку раскрываю, так сказать, параметры своего бизнеса и говорю, кем я являюсь в своем бизнесе. Потому что мне интересно, как люди себя ведут в таких ситуациях. Почему Oriflame и почему... Давай вернемся немножко назад, когда ты решал, когда ты принимал решение, почему для тебя вот именно Oriflame? Вот для тебя, что явилось отправной точкой, что вот именно эта компания? Да. Ну, начать нужно, наверное, с того, что два слова сказать вообще о сетевой идее, о сетевом бизнесе. Меня когда-то, когда я только начинал, или не начинал, а искал, чем бы мне заниматься после классического своего традиционного бизнеса, когда мне рассказали, мне понравилась идея сетевого бизнеса. Максимальной степени свободы, неограниченный доход, мало рисков, которые есть в традиционном бизнесе, да, нет конкуренции и так далее. Вот все эти параметры мне очень понравились, поэтому сетевой бизнес, да. А вот компания Oriflame среди множества сетевых компаний, представленных на российском рынке, которые много лет, которые несколько лет, которые только-только образовались, неважно. Компания Oriflame занимает, на мой взгляд, особое место. Почему? Первое. Это компания, в которой люди, подобные мне, раз вы меня спрашивали, я говорю про себя, люди, подобные мне, которые ориентированы именно на сетевую идею, в гораздо большей степени, чем на работу там, с продукцией, с клиентами и так далее, продаж, действительно могут воплотить свои мечты или свои задачи, цели, сосредоточиться на сетевой работе. Компания Oriflame позволяет это сделать, потому что продукция настолько проста, настолько в работе, настолько проста в объяснении и настолько востребована рынком и людьми, что не нужно прикладывать специальные усилия для того, чтобы продвигать эту продукцию по клиентской сети. Эту продукцию люди с удовольствием покупают сами. Достаточно полистать каталог, посмотреть, и они решают, определяют очень быстро, что им нужно. Нужно ли, что им нужно, в каких количествах и так далее, какой ассортимент. Они сами приобретают. Мне не нужно объяснять им, что это, зачем это. Они все знают. Средства ухода за своей внешностью, чтобы быть красивым, чтобы приятные ароматы от тебя исходили, чтобы ухаживать за своей кожей, за своими волосами, ногтями и так далее. Потом появилась с приходом линии продуктов wellness, ситуация еще улучшилась, потому что это продукты для поддержания здоровья, для здорового образа жизни. А сейчас все больше и больше людей начинают понимать, что да, здоровый образ жизни это не просто данность какая-то сверху, это серьезная работа, ежедневная работа над своим организмом, над своим телом. Поэтому продукция компании Oriflame позволяет легко и немного времени затрачивать на то, чтобы продвигать продукцию по клиентской базе, на рынок, и можно сосредоточиться на сетевой работе, на спонсорской работе, на наставнической деятельности. Вот. Это раз. Во-вторых, это компания, которая не вчера появилась. Компания уже более 50 лет. Она уже устоялась, она уже доказала свое право присутствовать на рынке, не просто на рынке сетевого бизнеса или на косметическом рынке, а быть в лидерах на косметическом и сетевом пространстве. И, сейчас еще, и очень большое значение имеет происхождение компании. Это немаловажный фактор. Компания родом из Швеции, а Швеция, опять пришел наш теперь друг и не подруга. Швеция – это страна, в которой очень ответственно относится и к мнению других людей, чего бы это ни касалось, особенно в бизнесе. Я сейчас не буду подробности рассказывать, но там действительно очень правильное понимание, правильное отношение к принятию коллективных решений, да, учитывающее мнение каждого участника какого-то бизнес-процесса. Во-вторых, это культура, многовековая культура, которая позволяет людям смело смотреть в глаза своим деловым партнерам. В Швеции, у шведов, у предпринимателей из Швеции, в принципе, не может возникнуть в голове мысли о том, чтобы как-то там подставить или обмануть партнера. Вот у них таких мыслей не появляется. Я когда стал с ними много общаться лично, то я понял, что вот это отличная черта шведских предпринимателей. Они не то что не думают, они даже
не понимают вообще, как это можно, как это можно обмануть в бизнесе. Да. Именно поэтому, кстати говоря, маленькая Швеция, население там сколько-то, около 10 миллионов человек, по-моему. Да, вот в этой маленькой Швеции огромное количество очень успешных международных компаний. И ни у одной из них практически не было серьезных проблем на международном рынке. Компании с колоссальными товарооборотами, с очень достойными именами. Это и IKEA, это и Volvo, это и Electrolux. Я могу много перечислять, «Карманных животных» и так далее.